Но два дня назад я еще приставал к пастору Максиму и Юле но ну меня исцелят или нет? В конце концов, мне надо как-то. Да, да, мне надо как-то по-настоящему. И у меня очень сильно болело уже 4-5 недель, то есть последние два месяца, но последние дни очень сильно усилилась в пояснице такая боль, ну просто невыносимая. Я уже в спортзале и роликами, и бутылками, и уже доску Юнинова заказывал. Потому что ну реально уже и вот вечером я выехал отсюда, лег спать, проснулся, а боли нет. Я говорю, послушай, я, я не жене, я, не знаю, что делать. Ну, боль куда-то пропала. Куда-то пропала боль. И я верю, что вот... И за меня же не молились, я думаю, ну что такое? А просто присутствовал на служении. И более вот по сей Я сегодня выстоял на служение. Это первое служение, когда я выстоял. Во время хвалы, слава Богу. Я принимаю это. Аллилуйя! Слава Господу и спасибо вам.